Извините, здесь не курят. Но она не горит. В урну, пожалуйста. Может, я просто подержу ее? Это правило компании. Никакого курения. Полное имя. Сначала имя, затем фамилию. Заполните пункты A, B, C, D, E, F для персонала компании. Мэм. Можете сделать это за столом. Мэм. Там на столе вы найдете ручку. Я офицер полиции. Что же вы сразу не сказали? Бланки для персонала охраны в комнате 502 через холл. Мэм, я пришел не по поводу работы, я пришел по делу. Мне надо получить кое-какую информацию. Меня зовут лейтенант Коломбо. Мне нужно найти мистера Лесси. Мистера Льюиса Лесси. Он, кажется, работает здесь. Лесси? Л-Э-С-И? Да, мэм. Льюис? Мягкий знак Ю или У-И? Я не знаю. Из какого отдела? Я не знаю. Одну минуту. Мэм. Извините, у меня мало времени. Может быть, когда вы закончите с этой машиной, я буду вам весьма признателен, если вы займетесь моим вопросом. Наша машина и занимается ответом на ваш вопрос. Это и есть мой вопрос? Да, сэр. Я посмотрю, как она работает. Сейчас все будет готово. Вы уверены, что она сделает все правильно? Это то, что мне надо? Скажите, может, проще узнать по телефону? Я не смогу получить нужную информацию по телефону. Вы уверены, что еще не все? Она сама остановится. Что, мистер Льюис здесь президент? Я так понимаю, что он большой человек здесь. Хорошо. Кажется, все. Спасибо. Лесси Льюис, GHV4. Мэм, Он был уволен. он здесь больше не работает? Именно так. А у вас нет его адреса, номера телефона?
Рикон Дельта 214 – система, дающая полную информацию. Вы найдете здесь все, что вам нужно. Большое спасибо. Не за что. Трикон всегда рада помочь властям. Да, я вижу. Извините, мэм, здесь есть откуда позвонить? Да, вот там. Большое спасибо. Алло, это Льюис Лесси. Мистер Лесси, меня зовут лейтенант Коломбо. Я звоню по поводу... Меня сейчас нет на месте, но я скоро вернусь. Пожалуйста, оставьте ваше имя и номер телефона. Я перезвоню вам сразу, как только смогу. Говорите после звукового сигнала. Это лейтенант Коломбо из отдела по расследованию убийств. Я хотел бы поговорить с вами как можно скорее. Вы можете застать меня в главном управлении. Телефон можете узнать его в справочнике. Обычно я бываю там по утрам. Большое спасибо.